In this video, you're gonna see mentioning of Русский мир. Check this out on Wikipedia. It says Русский мир, which may be understood in English as Russian world. It means basically Russian culture. Listen Russian music, watch Russian movies, be Russian, not be dirty American. This is what it means. And also, disclaimer, it's not that serious. In some countries, I mean even in Russia, it can be considered as terrorism. This, let's invade them. They will say it's terrorism. Last but not least, I always want to tell you this. I know a lot of Russians watch my videos. If you want to leave Russia, don't use relocation services, alright? I used them a couple of times. You can buy citizenships of other countries. You can buy, they can open business accounts for you in other countries. And they will use your lack of knowledge. Be aware of this. I used Relocator Tech, and they also have I Only Pay, whatever it's called. I lost like thousands of dollars, and they didn't even say sorry. So it's a bit out of topic, but what else? Thank you. Вот как думаете, они все-таки в первую очередь нам враги или Рыбалки? Есть у них какой-то да, Не-не-не, они нам явно не враги, конечно, не враги. Ну а почему так? А африканцы вот от всего русского, там от музыки нашей. А почему кто? Все? Ну вы там были? Ну, Медведев-то пишет. Ну, писать можно все что угодно, а так-то нет. Не согласны нет, с ним? Конечно, нет. То есть друзья все-таки? Да, конечно, конечно, в первую очередь друзья, конечно. А вот как вы считаете, нужно ли как-то у них повлиять, может, принести наш русский мир туда? Ой, вы знаете, я политикой не интересуюсь. Спасибо вам. Ну, вообще к странам этим как относитесь? А вот как вы считаете, нужно ли нам привнести там наш русский мир туда, может быть, там новую спецоперацию туда начать? Не знаю, наверное, да, стоит. Я как гражданин Узбекистана, я против такого. У каждой страны должна быть своя культура и так далее. Вот. Mm-hmm. Ой, честно, в политике я, честно, не хочу участвовать. Ну, как вы думаете? Okay. Если честно, я там был, и там я не наблюдал никаких таких людей, которые негативно высказывались в сторону русских. И также есть куча блогеров русскоговорящих, которые живут в Латвии, ну вот в прибалтийских странах. И они тоже как-то не высказываются по поводу России в негативном плане. И приезжают в Россию очень часто. Поэтому, ну, мое отношение именно к этим странам, ну, оно не положительное, не отрицательное, ну вот. Тогда, когда я была в Прибалтике, ну, чувствовалось какое-то такое у них... негативное отношение к русским это было, вот, но вот они себя вели сдержанно. Ну, как думаете, нужно ли на них как-то повлиять, может быть, там, вторгнуться к ним, русский мир наш, заставить, грубо говоря, принять, а то они там в Запад вступят в этот... Ну, вы знаете, любая война на миром кончается, поэтому я думаю, что... Но не может ли с ними быть вот как с Украиной? Не знаю, не знаю. Надо стремиться к миру. Я думаю, что если каждый будет стремиться к миру, то жизнь наша изменится. Ladies and gentlemen, so when I was preparing for this video, I was trying to find different news about relationship between Russia and Baltic countries. So check this out. Estonia to stop Russians from entering with Estonian issued visas. It's on Reuters, but let's go right here, ground news, and we just need to publish the URL of this news. See right here, we found your URL, and we can see right now the same news, but from different angles. It also has the Reuters, and as you can see, Reuters has high factuality. There are also right-leaning sources and left-leaning sources like Washington Post. One interesting feature is that we can see countries where this news has been covered: United States, Canada, and even South Africa. It's not just the headlines. We can click right here, for example, CTV News, and we can read the news from the original source. Ground News has become one of my go-to resources because it adds context and transparency to the media.
I can follow specific topics like Russia or Putin, and I can get notifications on breaking news that's happening around these topics or places or news outlets and see all sides of the story. And by the way, Ground News is a long time supporter of my videos. Check it out at ground.news/1420 to stay fully informed and avoid bias in the media. And subscribe for unlimited access if you believe in their mission and find this platform as useful as I do. Thank you, Ground News, for sponsoring this video. Латвия, Литва, Эстония. Я спокойно отношусь. Никакого негатива к нему? К людям, тем более, точно никакого нету. К правительству, ну, можно, конечно, с ними и поспорить, а к людям нет. К людям я хорошо отношусь. Ну, мне кажется, они всегда немножко... русофобные были. Да, ну, если так можно сказать, терпели тогдашнюю ситуацию, то, что был Советский Союз. Ну, я считаю, что эти государства вообще нужно исключить из общения, и все вот эти мелкие моменты, где им какие-то предоставляют там льготы, скидки, все это вот блокировать, я так думаю. Угу. И как думаете, может быть, военным путем на них повлиять, получить их как-то, чтобы привнести русский мир наш? Ну, сначала нам нужно закончить то, что начали, а потом уже нужно посмотреть. Я думаю, они сами одумаются, когда увидят жесткий перелом, и все придет в норму. А так рассматривать их как друзей, я думаю, точно нельзя. Ну вот, видите, что-то хорошее в том, что присоединить их, может быть, к нашей стране, чтобы мы все вместе там дружно жили. Это только по обоюдному желанию. Если они не против, если мы не против. Вот, я не вижу в этом ничего плохого, если мы будем жить в одной стране. Но не может ли с ней получиться вот то же самое, что с Украиной, тоже спровоцирует, начнется еще спецоперация? Конечно, может получиться. И это будет ужасно, это очень плохо будет, если произойдет так же, как с Украиной. Конечно, это ни в коем случае такого допускать. Не лучше ли сделать первый шаг? Не военным путем, дипломатическим, конечно. Дипломатическим путем надо защищаться, да. Если они вот уже там, русофобно настроены. Ну, значит, соответственно, как мы можно дипломатически с ними решить? Нет, ну, значит, соответственно, мы со своей стороны должны как-то пойти в чем-то на уступки. Может быть, как-то приглашать к себе в гости на какие-то передачи, чтобы в ток-шоу, ну, чтобы вместе обсудить, что-то вместе обговорить. Но вот таким путем, дипломатическим, то есть путем переговоров, разговоров. Не только правительство с правительством, но и народ с народом. Как из-за чего? Историю надо учить. Как бы у них, в общем-то, есть это определенные основания, с одной стороны. Ну, я думаю, в первую очередь, за то, что в 40-м году мы их, по сути дела, оккупировали. Это факт исторический, как бы кто ни говорил. Они не присоединялись там добровольно. Ну, так-то. Ну, конечно, как у тех же поляков, у многих тех же венгров, чехов, румын и прочих наших восточноевропейских соседей. И вот им внушали все это время, что вот Советский Союз в свое время там лишил нас независимости, вот, заставил жить в социализме, грубо говоря. Ну и от этого наши все несчастья, скажем так. Ну, видимо, на Украине, кстати говоря, я думаю, примерно то же самое. В принципе, закономерный процесс вообще относительно всех стран бывшего Советского Союза, ну, потому что просто Россия такой территориальный гегемон, вот, и... Все страны, которые были в Советском Союзе, они пытаются, ну, как-то больше независимости получить, ну, и чтобы у народа было отношение негативное к России. Ну, вот, например, что Украина, что Казахстан, что Беларусь, все вот эти страны, даже пусть они союзники нам, ну, были, вот, если Украину считать, они все равно хотят, чтобы народ относился хуже к России, потому что они боятся впасть в зависимость. Ну, мне так кажется просто. Ну, взять Советский Союз, если, да, то есть все страны, все республики жили дружно, дружили, уважали друг друга. И что сейчас происходит? То есть пропаганда идет и западных ценностей,
которые неприемлемы нам. Но раз у нас не получается как-то мирным путем с ними выстроить отношения, может быть, стоит то, там, языком силы с ними разговаривать, а какую-нибудь новую спецоперацию к ним начать? Да нет, не думаю. Ни к чему хорошему это не приводит. Ну вот как думаете, стоит ли России, может быть, какую-то освободительную операцию сделать в страны Балтики? Ну, так как я человек, я понимаю, что с этими операциями очень много негатива для простых людей. Поэтому я бы не хотел, конечно. Ну, а в первую очередь, из-за чего негатива? Ну, во-первых, это смерть людей. Во-вторых, экономические последствия очень большие. Просто какими-то, в общем, более мирными образами хотели бы на свою сторону. Мирными не получится. Невозможно. Мне так кажется. Да, мирными никак. Но если бы мы были гегемоном типа США, тогда без проблем. Мы просто задавили экономически. Ну да, стоит ли вторгнуться? Хороший вопрос. Стоит вообще-то задуматься, почему такие вопросы возникают, о себе задуматься. Больше делать в жизни нечего, только вторгаться к людям. Ну, я не знаю. Надо заниматься внутренними проблемами. Зачем это нужно? Налаживать жизнь соседям? Это что такое? Это у себя наладь, а тогда соседи к тебе потянутся. И не надо никуда вторгаться, конечно. Нужно ли на них как-то повлиять? Я думаю, что это их выбор. У них свои страны отдельные от нас, и они должны сами принимать решения. Ну, желательно здравые, конечно, но какое у них там руководство. Но ведь если примут нездравое решение, то нам во вред может пойти, может быть, нам стоит вторгнуться и русский мир свой принести туда, пока Запад первый не напал. Я думаю, что это не мне решать, поэтому... Ну, хотелось бы такого? Ну, хотелось бы мира, естественно, но доброжелательного. Не, я там не был, я вообще толерантно ко всем отношусь и понимаю, что в каждой стране есть нормальные люди, которые видят картину такая, какая она есть, и не живут в иллюзиях, в общем, вот. И мы страна та, которая защищается, если посмотреть историю, да, из покон веков, когда было как бы Российское царство, да, были цари и вообще полностью, кто знает историю России, Россия в принципе никогда не нападала, и есть тому пример, да, когда было такое государство, как Константинополь, да, Вещий Олег туда пришел, повесил свой щит в знак дружбы, хотя мы могли захватить эти земли на тот момент, да, но мы как бы сделали толерантный ход и вот так как-то. Как думаете, стоит ли как-то наказать, там, привнести наш русский мир к ним туда? Когда что-то делается насильно, вот, понимаете, например, весь мир практически смотрит американские фильмы. Их же никому не навязывали. Не заставляли людей в кинотеатры ходить насильно, не сгоняли их туда. Они их смотрят просто потому, что они им нравятся. И я думаю, что насильно наше мировоззрение где-то насаждать, если людям жить хочется так, как они живут сейчас, то пускай живут, как им нравится. Но для нас опасности в этом нет? Опасности я в этом никакой, от Прибалтики-то уж точно не вижу. Я не говорю про НАТО, да, который там может разместить базы какие-то свои и прочее, а именно вот про эти страны. Ну там нет, от них точно никакой опасности я не вижу. Ну равно как и от стран Восточной Европы точно так же. Это, ну, не те, скажем так, государства, от которых можно ждать какого-то серьезного для нас удара в спину, скажем так. Скорее от Китая можно. Ну вот какое у вас мнение касательно вот уже имеющейся спецоперации? Уже все-таки год целый прошел. Плохо, очень плохо. Ну, в частности, вот из-за чего, если конкретизировать? Из-за чего? Я считаю, что люди, ну, во всем мире, все родственники друг другу. И чужих детей нету, и чужих, так сказать, и стариков чужих нет. Мы все родные люди, нельзя так с родными людьми. Ну, вот я думаю, у нас у руководства глаза-то открылись, что так просто не бывает сейчас. Вот мы уже воюем там год. Я припоминаю, год назад у нас речь шла там максимум месяц, цифры такие назывались,
ну, самое большее 2 месяца. А прошел год, и результат это, в общем, ну, мягко говоря, не впечатляет, да, так, ну, по логике-то, если рассуждать. Я не постесняюсь на камеру, что у меня вот недавно вернулся приятель, отмобилизованный в сентябре в конце. Он говорит, это по телевизору не надо слушать, что нам говорят. Там ребята сражаются за каждый дом, за каждую травинку, за каждую улицу. И с боевым духом там все в полном порядке. Я имею в виду... Неужели нам по телевизору говорят, что все плохо там? Нет, я имею в виду с украинской стороны. С украинской стороны. Вот. И то, что там все бегут, бегут, сдаются, это неправда. Да, конечно, ни до какого Киева мы не дойдем, и до Харькова мы не дойдем, и до Одессы не дойдем. Если мы там не начнем, правда, бомбить там ядерными боеголовками, на что, чего я надеюсь, конечно, никогда не произойдет. Ну вот, ну вот в лучшем случае мы где-то вот остановимся, да, на границах этих областей, которые мы заявили, что теперь это территория Российской Федерации, и дальше все. Ну, либо эту страну всю надо будет мобилизовывать вообще полностью, всю экономику и весь людской ресурс. Ну, на что я тоже думаю, вряд ли пойдет наше руководство. Ну, как бы вот так. Ну, уж не говоря там про войну с блоком НАТО, это понятно совсем все. Это уже из области каких-то там. Ну, либо это будет вообще тотальная война, большая война, что называется. Ну, которая долго, понятно, не продлится. Опять же, по понятным причинам.